Вот вы вчера говорили, я как Костер раз по сущности, 40. это у меня 40, помните, я говорила, что такое, 4, что ли? А вы говорите, нет, 4-0, это вот костер 40, вот это Да, всё. да. То есть это священное число перехода. Это окончательная трансформация. Вот 40 недель. У женщины беременность 40 недель. То есть это окончательное созревание из семени плода, вот, то есть всех тел и включение всего, да. То есть это вот и окончательный переход в эту жизнь, в мир, из мира Нави в мира Яви. Вот, дальше. То есть вот 40 это вообще священное число, когда человек, есть его сущность человека, он проводник божественного плана. То есть 4 это что? Меркурий у нас, и это информационное поле, через нуль, через Бога. Вот он на потоках должен творить все время информацию, то есть вот так вот, быть проводником. Тем более все в 10-м доме. Извини. Так и есть, я Тебя уже... как туда только пинали, не знаю. Вот. Дальше. Мы делаем для чего костер 40? Сейчас вот 21 число, 20-го у нас осеннее равноденствие было, да, в сентябре. И вот завершение перехода Земля уходит в спячку, на покой, до следующего, до весны, до того, как будет пробуждение природы и так далее. Вся природа, все вот твари, они засыпают. И после этого считалось, нельзя тревожить землю. Вот. Она пошла спать, отдыхать от трудов праведных. Потом, то есть это переход, Белбог отдает эстафету Чернобогу. То есть это включается вообще темные силы, хаос, разрушение. Это для чего? Для того, чтобы выйти из каких-то правил, из каких-то систем, из каких-то, то есть отпускания любых вот этих вещей. Это не значит зло, добро, понимаете? То есть, но это как приход ночи, приход... В общем, короче, хаос и есть хаос. Я не знаю, как объяснить хаос-то. Вот. И у нас 31-го Велесовская ночь. Очень священная ночь, когда все врата... Вот этот период, во-первых, тонкий мир, ментальный мир приходит в физический мир. То есть тонкий мир очень близко. То есть мир Нави, мир Прави, мир... То есть соединяется в физическом мире очень. Ну, вы знаете, это если представить как слоеный пирог, когда слои вот есть толще, а есть тоньше. Так вот сейчас истончаются вот эти вот слои перехода. Особенно для эзотериков это очень нормально, когда вот это вот намного сильнее видение, намного сильнее восприятие, ясновидение, яснознание, яснослышание, все это активируется, сны активируются, переходный период активируется. Ну, вы знаете, то есть многие там жалуются, что состояние здоровья тут это в лёжку некоторые вообще, месяц уже. Так вот это с 20 числа, с 20 сентября начинается период отпускания старых программ. Что мы за год накопили, что наделали, вот сейчас это вот идет отработка. Поэтому костер 40 это, мы когда его зажигаем, это переход. Сейчас тем более вот осенние деды, это поминальный костер предков, поминальное время, можно пироги печь, свечки на окно ставить, там еще чего-то приглашать, то есть кормить предков, приглашать не очень, ну смотрите как сами, вот. Для того, чтобы это завершается цикл вот это вот суббота, да еще северные деды, это очень священное число, когда вот этот костер будет работать на все родовые структуры. Можно сгармонизировать карму рода, можно сгармонизировать любые ошибки, трансформировать ошибки по предкам рода, чего бы там не натворили до какого-то там поколения. Можно выбрать новый путь развития, можно отпускание вот этих родов сделать, даже если суицидники там или еще чего-то в роду есть. То есть понятно, да? То есть можно отрабатывать кармические, то есть трансформировать кармические болезни. Можно вообще очень священные дни, особенно вот на костер 40, это мы отжигаем, отпускаем. Хватит, да? Не говорите. Вот.
Просто говори. 31... Они уже пришли. 31 число. Стоят. Да, ну это да. И сейчас они сейчас будут больше и больше приходить. По тонким планам прямо духи будут около нас все стоять. Вот. 31-го можно на окошечко ставить, свечку зажигать. Это духи предков, для них важен огонь. Вот можно тарелку ставить и, ну как раньше, вот садился весь род. То есть это не бегать где-то на перекрестках. Можно встретить любое существо, можно не в человеческом теле, можно подценить, можно какое-нибудь разрушение принести. То есть много чего. Там хаос начинается включаться. Тем более, если Велесовскую ночь все врата открыты, ну, кто попадется. Поэтому не рекомендовалось у славян бегать по ночам. Вот это праздник рода, внутрисемейный. Это собирались семьей, они в гости куда-то оперлись, вот, и ставили дополнительно тарелку предкам. И каждый отламывал, вот что он ест, отламывал кусочек и предкам. И это всю ночь должна тарелочка быть, вот это вот стоять. То есть каждый наполнял что-то туда. Напитки давали. Или на окно потом ставили, а потом давали птичкам как духам, чтобы они это вот все поедали. Или в лес несли. Вообще Велес, у меня восприятие, ладно, скотий бог. Ладно, это чародей, колдун, бог. Это практическая магия велесовская. Вел, лес, великий лес, понимаете? То есть это символ природы, символ вот медведя. То есть он приходит с медведя и Россия. Ходит с медведем. Ну, вот я просто намекаю. Очень сильные такие вибрации с этим, то есть связано. Мы тут все немножко магии, поэтому, то есть немножко, это в нас, внутри, это в каждой клеточке, это память предков. Поэтому мы все проходим какие-то свои уроки, свое понимание. Можно быть в чистоте, то есть магия бывает за счет других, можно вместе с другими. Поэтому, если человек в доброте, в благости и творит, Боже, как правильно, полезно, он творит добро. Понятно, да? Вся разница в этом. То есть вот хаос, это, конечно, хаос. Да хаос, это может упорядоченный хаос быть, понимаете? Гармоничность там, все это, трансформация. Если напомните, я притчу вам про Чернобога расскажу в конце, чтобы тут сейчас не грузить. Обязательно.